Давид Кугультинов. День моего рождения. Метель уже не воет и не плачет, и ясен свод над головой дня. 13 марта. Это значит, что нынче день рождения у меня. На лбу легли морщины, как на поле, редком ложатся борозды весной. Мне 35 исполнилось. Давно ли? Осталась где-то юность за спиной. Давно ли с ней в неравном поединке победу одержавшие года оставить на висках моих сединки сумели без особого труда? Не любит ждать продевший ногу в стремя, и вот, друзья, со мною заодно, благословляя мчащееся время, спешат разлить веселое вино. Столетия желаем, и со звоном ударили стаканами в стакан, мы пьем вино, а за стеклом оконным вздыхает ледовитый океан. А за столом, покашливая, просит опять к себе внимание тамада. Он тут ярял калмыцкий произносит, торжественно звучаще, как всегда. И Родина мне счастья пожелала, собрав всех сыновей в одну семью. Живи, сказала, радуйся, сказала, погладив нежно голову мою. Давид Кугультинов, когда весна медлительно не сразу. Когда весна медлительно не сразу нагреет землю и войдет в зенит, и ароматом полный до отказу над многоцветием воздух зазвенит, я ухожу один в степные дали, бездумно опускаюсь на траву, и это мыслью назовешь едва ли, в тени кургана грежу наяву. А надо мною в синеве бесплотной на ниточке весеннего луча трепещет жаворонок беззаботный, как колокольчик радости звуча. Тогда душа светла и невесома, весь мир во мне, и в мире я как дома. Я помню прошлое. Я помню прошлое. Я помню свой голод. Больше я не мог. И русская старушка, помню, мне хлеба сунула кусок. Затем тайком перекрестила в моем кармане свой ломоть и быстро прочь засеменила, шепнув: «Спаси тебя, Господь!» Хотелось мне, ее не зная, воскликнуть: «Бабушка, родная!» Хотелось петь, кричать «Ура!», рукой в кармане ощущая существование добра. Движение жизни той, что всем дана, как будто бы для всех одно и то же. Но скорость все ж для пожилых одна, совсем не та для всех, кто помоложе. Бывало то, чего я жадно жду, медлительностью мучило мой разум, а нынче счастье на мою беду едва сверкнет и пробегает разом. Нам всем известно от людей и книг мерило жизни месяцы и годы, но годы прошлые примчались вмиг, грядущие, дождусь ли их прихода. Вздыхают с сокрушением отцы о том, что сделать так и не успели, и предвкушают радостные юнцы, что все мечты осуществят на деле. Как ты прекрасна, степь моя в апреле, хрустально-звонкий воздух и простор, и колокольчик, жаворонка трели. Ты, музыка, чьи звуки с давних пор, какой-то гений в неизвестность канул, переложил на живопись тюльпана. Как счастлив я, что голос твой пойму, что человек я, и в душе все чаще доступна радость красоты щемящей. Или человек я только потому, что внемлет скрытой музыке душа. О, жизнь, как ты щедра, как хороша. К самому красивому тюльпану. К самому красивому тюльпану тянется рука сама собой. Самый смелый погибает рано, первым он вступает в смертный бой. Затмевать других мне не хотелось,
Думал я, что проживу, как все, в меру проявляя ум и смелость, не завидуя чужой красе. Но в то лето нашей встречи, жизнь, переместясь, пошла вверх дном. Самому себе противоречия, я мечтаю только об одном. Лучшее в себе хочу взрастить я, что таил до времени, пока понял я закон самораскрытия и людей, и каждого цветка, разгадал сокрытую причину буйного прилива свежих сил. Лучше быть, таков закон единый, тех, кто всей душою полюбил. Ветерок раздул занавеску, поиграл, да и был таков. Но занес мне частицу блеска распустившихся за ночь цветов. Свист стрижей и веселый щебет все ж добросил он до меня. Жизнь как будто бы заново лепит золотое начало дня. Новый день, ты опять со мною. Свежесть утра, голубизна со струёю воды ледяною прогоняют остатки сна. Что с тобой появилось вместе? Только солнце? Или все же тень? Ты какой одаришь меня вестью? Я люблю тебя, новый день! Принимал я тебя не хныча и у пропасти на краю. Что же ты впечатляешь нынче в ненасытную память мою?